Доброе утро! Чтобы неприятный кашель не замучил легких ваших, пейте репы сок вареный вместе с медом кипяченый. При лечении затяжного кашля с трудноотделяемой мокротой необходимо использовать муколитические и отхаркивающие средства. Например, для разжижения мокроты полезно употреблять жидкую молочную геркулесовую кашу с топленым маслом, ячменный кофе с добавлением ржи или овса, настой корня цикория и немного очищенного горького миндаля. Самым популярным на Руси лекарством от кашля был кипяченый сок репы с медом. Вплоть до XIX века этот исконно русский овощ служил основным продуктом питания. Неурожай репы приравнивали к стихийному бедствию. Отхаркивающие свойства есть у многих трав, которые используют как по отдельности, например, исландский мох, корни синюхи голубой, так и в сборах. В частности, смешивают одну часть травы душицы и по 2 части корней алтея и мати-мачехи. Также эффективно действует смесь из 2 частей травы багульника болотного, тимьяна, корня солодки и 1 части соцветия ромашки. Растения, способствующие выведению мокроты из организма, содержат флавоноиды, эфирные масла, органические кислоты, дубильные вещества и горечи. Необходимо помнить, что отхаркивающие средства нельзя принимать вместе с противокашлевыми препаратами, поскольку их действие противоречит друг другу. При кашле с трудноотделяемой мокротой я рекомендую применять сбор листа подорожника, травы хвоща и цветов первоцвета лекарственного в пропорции 2, 3, 4. Утром заварим в термокружке 1 столовую ложку смеси стаканом горячей воды. Через 20 минут настой нужно процедить и выпить глотками в течение дня. Так что будьте здоровы, без всякой химии!